Здравствуйте, меня зовут Надя Васина, я мастер спорта международного класса по художественной гимнастике. И сегодня я вам расскажу, что можно сделать для того, чтобы ваша спинка была гибкая и пластичная. Наши элементы. Попробуем наклоняться назад. Ставим ножки на ширине плеч. Ручки ложим на талию. С ровной спинкой мы начинаем потихоньку, как улиточка, назад-назад-назад-назад прогибаться. И этого достаточно. Самое главное, чтобы ваши ручки лежали на пояснице, чтобы не получить никаких травм. Вы поддерживаете свою спинку. В какой-то момент кто-то может саднуться до такого состояния. Но, честно говоря, кроме спортсменов, я думаю, никто особо этого не сделает. И не пытайтесь. Вот. И поднимаемся. Мы сделали эти наклончики. После наклонов можно просто скрутиться вперед, чтобы ваши позвоночнички, они только что сжимались, а теперь они раскроются и могут прохрустить для того, чтобы ваша спинка отдохнула. Вот так вот выгнуться, как кошечка. Потом встать. Следующее упражнение, опять-таки для спинки, это будет уже лежа. Вот. Мы ложимся на коврик. Приблизительно ножки расставляем до положения, которое вам максимально удобно и приемлемо. Ставим ручки впереди. И опять-таки делаем подобное упражнение, которое мы делали стоя на двух ногах. Мы ручками потихоньку поднимаем свой корпус до того положения, до которого вы можете. Так, чтобы можно было опять-таки вот так вот прогнуться. Вот в таком вот положении мы остаемся. Потом, подобное этому же упражнению, мы ставим ручки здесь и делаем более активные движения. Мы вы быстрее выпрямляем ручки, как отжимаемся, поднимаем корпус и ложимся. Поднимаемся, тянемся головкой вверх, на ручках стоим, ручками опираемся об пол. После этих движений, естественно, обязательно спинка должна отдохнуть. Поэтому мы собираем ножки, мы собираем ножки впереди и делаем наклончик вперед. Вот теперь мы вот так вот садимся, скручиваем спинку, чтобы она отдохнула. И вот лежим, отдыхаем в этом положении. Эти упражнения вам помогут размять спинку и ввести тонус в тонус ваш организм. Так что удачи вам, будьте аккуратны и будьте здоровы.